Всем привет, меня зовут Таня, и в этом видео я буду собирать одежду на море. Все будет вот в этом портфеле. Да. Он вместительный. И знаете, почему вот в этом портфеле? Потому что вот в этом ничего не поместилось, просто ничего. Вот, да. Давайте начнем. Первое покажу это вот такие шорты они джинсовые очень классные давайте положим все вот этот пастельчик ну все первое это шорфы положим Положили. вторые шорты это вот эти фиолетовые Тут уже такие штучки крутые. Ниточки. Ладно. Шучу. Да. Следующие это вот эти шорсты они белые, чисто белые. Следующая это вот эта юбка. Вот эта юбка. Следующая это вот эти шорты. Почему у меня цвет? Почему? Желтый какой-то. Вообще. А, вот нормально. Вот, сложили мы. Следующая это будет футболки. Да. Вот эти футболки. Я беру первое из вот этих всех футболок. Там еще на кофта, Да. Первая это вот эта футболка. Ну, видно. вам было. Складываем и ложим в портфель. Прижимаем, выравниваем, чтобы было все отлично. Следующая это триашевская футболка. Кто знает, кто не знает, не знаю. В общем, я хожу 3 да, 3H, там мы выступали. Огонь-вода, я была водой. Как вы видите по футболке, она голубая. О, у меня такой же рисунок, только оранжевый. Футбол. Вот. И тут мелким шарифом. Сейчас я попробую показать. Написано слово 3А. Танцевальный центр. Вам не видно ничего, да? Вот. О боже мой. Смотрите. Темно. Ну ладно, вот он. триаж, а тут какие-то какая-то маленькая полосочка там в танцевальный центр. Вот написано, вот написано триаж, а вот тут такая полосочка танцевальный центр, а тут звездочка. Такой рисунок, в общем, еще. Обожаю. А, вот. Она, конечно, меня а, так не знаю, как на кого. Цвет. А -а -а. Ты такой. Непонятно. Вот такая. Крутая. Но она очень большая. Прям. Очень большая. Оп. Ну, в общем. Да. ну я аккуратно. И кладем портфель. Прижимаем. Так. Так, так. Следующий. следующая. Оп но ну, это не футболка, это топик как бы. вот такой топик все сначала подумали, что это юбка нет, это не юбка, это топик он вот такой вот Классно, он походит под мои ногти. вам не видно, я что ну, ладно потом как-нибудь покажу складываю и потом кладем Следующая вот эта футболка. Она да, большая. Да. Такая. Ну, я уже снимала в этой футболке йога челлендж. Полина еще, по-моему, под песней мы растопили. Растопили лед, ну, растопили, короче. Я не знаю, как ее называют, там, как она поет. Хотя, как поет, не знаю. В общем, не важно. Да, не важно. Следующая это вот такая. Ой. И я передумала брать вот эту кофту, я решила взять вот эту кофту. Сейчас я ее выверну и покажу. И вот такая. С киской. Она очень классная. Вот такая. Где-то я ее Вот. Вот такая вообще. Вот. Следующее я беру. Вот. Следующее это моего лица постоянно не видно. Ну вот постоянно режется вот так. Все. Теперь не будет Да. Следующее это я беру э -э -э -э, нижнее белье. И всего этого я могу вам показать только купальник. Купальник у меня вот такой. Вот. все заворачиваю и туда. И в чем я буду в поезде? В поезде я буду вот в такой футболке, папина дочка, и в таких шортиках. Вот таких. Ну, а в этот отдел я уберу нужную щетку, там еще что-нибудь, раскраски, книжки, все такое да. И с вами была Аня. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите разные комментарии. Я вас очень всех сильно люблю. Целую. Всем пока-пока.